Всем привет! Самые известные неуставные звания в армии – это деды и духи. А какие вы знаете? Ведь в разных частях советской армии и в разные годы были свои особенности. И почему нельзя было избежать дедовщины? Знаю, что аудитория канала «Хлам знаний» – это уже самостоятельные, прошедшие огонь и воду мужчины. А значит, в комментариях опять узнаем что-то новое. Теперь, по прошествии времени, можно выдать самую страшную военную тайну советского солдата. Смотрите до конца. Отличная тема для беседы в компании. И делимся своими историями. Неуставные звания в армии традиционны и актуальны уже не один десяток лет. В советской армии, когда срок службы составлял 2 года, боец проходил несколько этапов эволюции, от новобранца до дембеля. И каждый этап имел свое название. Это очень строгое разграничение военнослужащих на группы по сроку службы. И получить неочередное неуставное звание тупо никак. КМБ – запах, полгода – дух, от полугода до года – слон, от года до полутора – черпак, от полутора года до приказа – дед. Приказ вышел, и ты дембель. Для тех, кто решил, что можно на все устои наплевать, показать свою силушку молодецкую и не подчиняться старослужащим, поясню. Иногда офицеры вообще на все забивали. Вся служба держалась на дедовщине. Были, конечно, беспредельщики, но их ставили на место свои же. Порой лучше небольшая дедовщина, чем уставщина. Кроме физического воздействия, есть куча методов добиться подчинения, которыми старослужащие обязательно воспользуются. КМС по боксу – это, конечно, почетно, но от дедушки нифига не спасает. Сначала загоняют на физо, как собаку, а потом в очко окунут, и никуда ты не денешься. Второй вариант – никто тебя трогать не будет, а всех остальных будут качать. А тебя посадят на стул, чтобы все видели. Через неделю те, кого с тобой призывали, одеяло на голову ночью наденут и отхерачат. А третий вариант – наступит тебе дедушка на ногу и будь стоять на ней. Что сделаешь? Морду дашь? Так на следующий же день и поедешь на дизель, а там тебя быстро научат родину любить. Так что, это ты перед девочками можешь героя себя строить, там все иначе. Армейский коллектив – это стая, со своими обычаями и правилами. Да, надо показать свой потенциал, но не быковать. Истеричек в армии не любят. И держаться за коллектив. Спустя время осознаешь, что дедовщина необходима. С переходом на новый срок службы длительностью в год многое изменилось, но определенная иерархия все же осталась. Есть такая армейская поговорка. Если ты без сна опух, значит ты, конечно, дух. Если спишь ты кое-как, значит ты уже черпак. Если ты проспал обед, значит ты, конечно, дед. Рассмотрим каждую ступень отдельно. Запахи в армии. Еще до того, как принять присягу и стать полноценным солдатом, которому доверят оружие, вчерашний гражданский уже получает свой первый статус. Это запах. Он выглядит как огурчик, маринованный, Вечно кислый, сморщенный, а теперь еще и зеленый. Пока солдат находится на карантине и проходит обучение на КМБ до присяги, он остается запахом. Ему доступны следующие опции. Строевая, марш-броски и наряды. Почему запах? Да просто. Новые ПШ и ХБ имеют конкретный запах пропитки. Отсюда и название. Время пребывания в звании запаха до 60 дней. Это время для привыкания к армии. Статус духа, бывший запах, получает после того, как примет присягу. Дух расшифровывается. Домой ужасно хочется. Теперь он полноценный солдат, получает право на ношение оружия и определенные уставные обязанности. В статусе дух служит не менее 3 месяцев. За его службой следят абсолютно все. Старослужащие, сержанты, старшины, офицеры и прапорщики. Ведь люди, в принципе, делятся на 2 категории. На тех, которые умеют преодолевать трудности, и на тех, которые умеют их создавать. В статусе духа солдат узнает обо всех прелестях армейской жизни. Повышенные требования предъявляются прежде всего к гигиене и внешнему виду бойца. Обмундирование, стрижка, обувь духа должны выглядеть безупречно в любое время дня и ночи. Отдельное внимание уделяется наведению чистоты и порядка в расположении, на закрепленной территории, в санузле и в КБО, это комната бытового обслуживания. По субботам, во время ПХД, это паркохозяйственный день, если кто не знает, духи всегда выполняют основной объем работы. Уборка является отдельным армейским ритуалом. Умение наводить порядок в казарме считается целым искусством, которому духи обучаются с особой тщательностью. Есть и плюс. Солдат на всю жизнь приобретает навык по наведению чистоты в жилье и перестает промахиваться мимо урн для мусора. Особое внимание уделяется и заучиванию устава. Опытные бойцы рекомендуют духам в этот период держаться вместе, чтобы легче пережить его. Главные неуставные обязанности духов – это шуршать, то есть выполнять все грязные работы по части, а также быть бесправными объектами для психологической разгрузки старослужащих, которая в лучшем случае проявляется в простом каче
это значительные физические нагрузки, и в беспрекословном выполнении абсурдных приказаний. А также духи должны быть объектами традиционного юмора дедов. Интеллект у некоторых дедушек был написан прямо на лице, но, к сожалению, с грамматическими ошибками. Слоны в армии. Проходит 100 дней после присяги, и дух становится слоном. Это солдат, любящий офигенные нагрузки. Но это я так, без мата. А поскольку слон является выносливым животным, то и поручений в данный период времени будет полно. Их привлекают к более ответственным делам. Например, рытье канав, подметание плаца, ремонт техники и вооружения, строительство, погрузочно-разгрузочные работы, ну и тому подобное. И если бы слон папа Карла был не столяром, а слесарем у нас в Абато, терминатор появился бы намного раньше. Слон либо работает так же, как дух, либо тянет 100-дневку какому-нибудь деду, который назначил его своим личным слоном. Он должен выполнять за своего деда элементарные повседневные дела, заправлять кровать и тому подобное, добывать ему сигареты, ну или еще что-нибудь. Ну и стандартные ритуалы, разумеется, типа «разрешите доложить, сколько дедушке служить» в различных формах и с жестким наказанием за ошибку. Слоны и духи не имеют права ушивать военную форму по фигуре и носить руки в карманах. Так закаляется характер бойца. А русский солдат никогда не сдается. Один хрен ему терять нечего. В этом и состоит наша главная военная тайна. Всегда наступает такой момент, когда увольняются старослужащие, руководящие слонами. Тогда слон автоматически становится черпаком или черепом. Но в связи с укороченным сроком службы данное звание во многих частях уже не встречается. В слоны обычно переводят из духов дед 6 ударами по заду бляхой солдатского ремня, так как солдат отслужил уже 6 месяцев. 4-я ступень – военнослужащие от года до 1,5 лет службы. Черпак. Название происходит, скорее всего, от черпака, половника, которым солдаты переводят черпаки из слонов. Для принятия статуса боец должен выдержать 12 ударов половником по ягодицам. Также распространено было название череп. Это уже привилегированный статус. Его меньше контролируют старослужащие, и его обязанности перед ними практически сводятся к нулю. Появляется личная свобода, а тяготы армейской жизни начинают переноситься легче. Черпак должен следить за тем, чтобы духи и слоны, у которых нет дедушки, не отлынивали от работы. Ранее звание черпак было одним из основных, наряду с дедом и слоном. Но в 2008 году, ввиду сокращения срока службы, необходимость в нем отпала. Во многих частях становятся дедами сразу же после слона. 5-я ступень – военнослужащие от 1,5 лет службы до начала 100-дневки. Самая привилегированная – дед. Перевод «деды» носит символический характер и осуществляется исключительно по желанию самого новоиспеченного деда. Схема перевода стандартная – 18 символических ударов стулом по мягкому месту. Дед обычно ходит по части, в ушитой по фигуре выцветшей военной форме. Новая форма – это признак духа. Дедушки не привлекаются к тяжелому труду и обслуживаются в щепке вне очереди. Дед обычно имеет личного духа или слона, выполняющего за него повседневную работу и считающего дни до приказа. Деды воспитывают молодых по тому же принципу, как воспитывали и их. В общем, дедовщина. Это сейчас, прослужив меньше полугода, уже можно стать дедом в армии. Дембель – это вершина солдатской службы. Самое высокое звание, которое неизбежно получают все. Дембелем становится тогда, когда выходит приказ об увольнении. И звание сохраняется до тех пор, пока командир части на общем построении не вручит бойцу его военный билет. Дембель имеет все права деда, отличие только в ритуалах. Считаются дни не до приказа, а до конца службы. И так далее. В некоторых частях дембеля заводили себе персональных духов. Он обязан приносить дембелю сигарету, на которой пишется количество дней до окончания службы. Разрешите доложить, сколько дембелю служить. Процедура перевода деда в дембеля осуществляется так. Будущего дембеля бьют по мягкому месту ниткой через слой матрасов и подушек, а он кричит словно от боли. Ну, либо кричать за него должен дух. В добровольно-принудительном порядке дембеля выполняют так называемые дембельские аккорды, от качества которых может зависеть конкретная дата отъезда из воинской части, определяемая командиром. Основной обязанностью дембеля является достойное окончание службы. Очень важным этапом является подготовка формы. Никто не запрещает ехать домой в гражданке, но бойцы хотят предстать перед родными во всей красе, со всеми знаками отличия. Вот и вся иерархия в целом, испытанная десятилетиями. Как говорится, каждый мужчина должен пройти это. Начинать службу, конечно, тяжеловато, но зато перспективы у всех хорошие. Изменения появились после 2008 года, при переходе на год службы. Прижились новые армейские традиции, связанные с укороченным сроком, и переход от одного статуса к другому сглаживается. Есть еще части, где придерживаются старых традиций. В рамках борьбы с дедовщиной существуют взводы, где служат ребята одного призыва, под управлением сержантов-контрактников. И дедовщина, и неуставные звания исключаются вообще.
как и все проблемы, которые могут быть с ними связаны. Разделение труда между солдатами осуществляется в общем порядке. С вас лайк и подписка, а я пошел искать новый материал. Спасибо, что досмотрели до конца. И будьте здоровы. И до новых встреч на канале ХЗ.